маленький кусочек бересты и пепла. Ну вот видите, получается. Угольки обязательно. Вот он, костерик первый. Вот сейчас будем кипятить чаечек с смородинкой. Дровишек лучше сразу заготовить. Вот он наш чай. Еще чай снять, видите, мощная, самодельная, простая. Раз подцепил и все. Вот, быстро, четко чай готов. Лопачки мы. Офигеть. Готово. Готово. Чай. Вот он, соловей-разбойник. Сидит, рассуждает. Ромашечное поле. Где моя лилия? Я б тебе сорвал цветы. Да. Сразу. Ромашки. Вот они какие. Эти. Весь берег в ромашках. Ромашечное поле. Ромашечный приют. Утро 23, суббота. Ложились в субботу 23-го. Встали 23-го. Вчера вспоминали число, вспомнили. Все произошло 23-го. Ребятишки встали, кушают печенье. Вот он, все живы, здоровы. Сейчас найдем кораблик, который вчера искали мы. Искали. Вот он кораблик. Ничего не поймалось на него. Не успели. Будут, конечно, что. Вот так. У нас утро. Дрова нам заготовили. Вот, это нам природа все сделала сама. Вот так вот. До самой речки показывает, ребята. Вот здесь будет вот так. Медведи завалили, как всегда. У хозяина, и говорю, хозяин подготовил, как всегда. Медведь рядом был. Вчера они говорили, глаза видишь, не вижу, а они здесь есть. Короче, он у нас был. Хорошо, хоть на палатку не упала. Вот, вчера мы пытались снять вот эти сопки, но нам не получилось. Солнышко пока. Но сейчас, вот это называется Солнце уже полдень, а лампочка. И не ели. Лампочка. Природная лампочка. Дима уже пепла насыпал в сапоги. Дарик. Что тебе так жить? Еще 2 дня. Классно. Вот это российские лабудены, а вот это тоже российские, а вот это американские лабудены. Вот видите, ноги остались только. Вот был человек и нет человека, и он просто усох. Человек туда залезет и будет просто отдыхать. Все верно. Ребята, наслаждайтесь. Когда такое еще будет? Уже никогда. Ну, хотя все в наших руках. Мечты сбываются. Ставьте цели, ставьте лайки. Приезжайте. Записывайтесь. Речка отличная вообще. Да. Это... Не, как там? Вчерашний день был у нас... Какую рыбу мы вчера ловили? Тайменя. Тайменя, линковая речка. Во. Харю заловили, вон какого. Ну, Харис уже не в почете. Куришь и молчишь, между нами дым нашего костра. Что, выспались, ребята? Вот, за Соней, о, за Соней. Я-то не за Соней, я проснулся. Правда? Глаза открыл, уже проснулся. Ладно. Руку покажи. Все классно. Ну-ка, пацаны, Я не чувствую.
Ну-ка, скажите пару слов своим сверстникам. Ребята, здесь хорошо? Да. Вот. Тоскливо, тоскливо. Лучше сюда поезжайте, здесь Вот, много рыбы. вот. В обед они скажут более веселее, просто они еще спят. Всем пока, подписывайтесь на канал. Это еще не... Вот он, дикорас. Мы его насадили. Ага. Снимаю. На. Снимай. Иди папу сними. Ну-ка, там включено запись. Да, включено. Ну иди, снимай папу. Скажи ваше слово. Ваше слово! Подходи, подходи ближе. Наше слово. Занимайся делом! Забыл. Мы сейчас чай скипятим. Посмотрим, какой у вас огонь. Сейчас, посмотри, смотри. Сейчас Как разожжем. в сказке. Смотри, покажи, какой ствол у тебя. Сейчас покажем. Да. Какой калибр? Шабель. 20-й. А еще какой у тебя есть? 12-й у моего папы. Сейчас покажем, какой у нас здесь затоп. Вот какой у нас затоп здесь. И мы устремляемся на мелкой воде проскакивать без камней. Снимай, как я мою лодку. Моем лодку. Перед подходом надо вымыть лодку. Вчера тут лузгали семечки. Рыба, соль. Посмотрим, как вода побежит. Папа залазит, ботинок льется. Все хорошо на полуха, да? Все, что вас везет. На соляре плывем, да? Там обратный клапан. Там если вода попала, да? Она вытекает. Ты снимаешь, надо смотреть. Надо всегда смотреть вот туда. Вот куда направляешь. Надо не туда смотреть, а вот сюда вот. Видишь? Вот туда. И вот смотри, какие горы. Говори, какая красота. Это сказка, говори. Какая красота! И это все сказка. Круто. Молодец. Все. Дети, чай. Утро продолжается. Вот мы собрали наши вещи. Палатку мы свернули. Подкачали лодки. Одну, Время 9 вторую, утра, мы уже третью. проспали. да. Ели тут особенные, Ели. как пики. Здесь ели, а здесь мы пили. А тут сосны. А здесь мы пили. Эту сторону не снимают. Тут просто такие же, как мы, наверное, спалили в тайгу. Значит, ребята сейчас скажут свое оправдание, вчерашние свои высказывания, я так думаю. А что вчера было-то? Вот. Рыб помню. Вчера было 23-е, сегодня 23-е, ребята ничего не помнят. Ну, все снято на камеру, ребята все узнают, все это выскажут. Так, давайте. Вот мы утро начинаем опять же. Давайте. С хорошего. Видит Бог, не пьем, а лечимся. Да, мы лечим зубы, у нас зубы маленько заболели. Вот, мы сейчас зубы подлечим, все подлечим. Ребятишки вот тоже тут чай пьют. А это мне? Это тебе. Ты же поджопник, садись спокойно, сын. А, Ты да. забыл, что ли? Ты же на поджопнике сидишь. Дмитрий, ну что, Вперед за рыбой. вперед за рыбой. За удовольствием. За А новыми я приключениями. просто алгаю, все. По-другому До дома, никак. правильно. Ребята, я с Рыбы вами много, совершенно уже согласен. просто... Я, наверное, сегодня просто пальцем буду тыкать. Да. Если не получается, забираешь, кидаешь, вытаскиваешь. Все четко. Ну я вроде этот. Ну, вроде я вам мышей настроил, все настроил. Нет. Остались только, чтоб руки не оттуда вот росли. Да. Ну ладно, ребят, давайте. За хороший день сегодняшний. 23 июня. Подписывайтесь, ставьте лайки. Мы с вами. Июля. И вы с нами. Не, Юля. не 23. Июля. А я что, июня сказал? 24. 24 сегодня. Правда? Один Шамиль знает правильную дату. Короче, Метки ставь. метки нам надо ставить, идиоты. Эй, кадры, ладно. Давайте, пока.
Ты же говорил, что ты умеешь.